Здравствуйте, мои друзья! Меня зовут Татьяна Каталымова, и сегодня я хочу поделиться с вами вот такой новостью. Вы знаете, что промоушен такой объявлен на вот эти замечательные леденцы от кашля Бриз. То есть объем 125 PV, кто знает, что это такое. Если вы делаете этот объем, то в подарок вот эти вот леденцы. Я сейчас расскажу, что это такое, чем отличается от того, что, например, есть у нас эфирное масло Бриз, но его принимать вовнутрь нельзя. Его только можно капать в диффузор. Его можно разбавлять, например, с фракционным кокосовым маслом, делать массаж, дышать, спинку, стопы. Вы можете массу делать всяких манипуляций, но внутрь принимать нельзя. А вот эти леденцы прекрасно принимаются вовнутрь. Я вам расскажу, что туда входит. Во-первых, туда входит тростниковый сахар. Тростниковый сахар очень приятный, такой, знаете, мягкий, дает возможность такого, знаете, сосания с эфирными маслами. И когда вы проглатываете слюну, она у вас так очень аккуратно проходит по задней стенке глотки, чтобы слизистая не была сухая. Кроме этого, туда входит из коричневого риса делается такой сиропчик. Очень такой приятный сиропчик, который безопасен, не дает никаких отрицательных последствий, вы можете этим пользоваться. И вот на этой базе очень хорошо идет масло из кожуры лимона. Но лимон вы прекрасно знаете, это мягкий, ровный детоксикант, который выводит из организма токсины. И, конечно, все эфирные масла, которые туда входят, они обладают противовирусным, противобактериальным, противопаразитарным действием, антисептическим действием. И, например, туда еще входит перечная мята. Это эфирное масло обладает очень хорошим обезболивающим действием, кроме вот тех, которые я перечислила. Мята, свежесть, свежее дыхание, очень приятное такое, знаете, мягко охлаждающее действие. И вот действующий такой очень эффективный компонент – это масло листьев эвкалипта. Эвкалипт, он не принимается, определенные виды не принимаются вовнутрь. Здесь такой вид эвкалипта, который можно смело принимать вовнутрь, и он будет хорошо действовать на всю бронхолегочную систему. Кроме этого, прекрасно входит эфирное масло кардамона. Вот я, например, когда смотрю на Ведопульсе людей, и когда я вижу там проблемы, сопровождающиеся кашлем, кардамон выходит очень часто прямо на первое место в идеальном соответствии. Потому что это масло, которое имеет фенольный коэффициент на уровне орегано 25. То есть это сильнее карболовой кислоты в 25 раз. Это практически самые сильные коэффициенты, которые дают очень мощное противовирусное, противобактериальное действие. Обратите на это внимание, тимьян прекрасно показан при бронхолегочных проблемах. И, ну просто, вы знаете, это уникальная такая вот добавлена изюминка, это мелисса. Эфирное масло мелиссы прекрасно является, знаете, я могу вам охарактеризовать это масло в 3 словах. Это кардиолог, это невропатолог, это психотерапевт в одном флаконе. Вот кардиолог – это то, что дает возможность не просто дыхательной системе улучшать свое состояние, но и сердечно-сосудистой, потому что все у нас в организме взаимосвязано. Кроме этого, невропатолог, то есть очень хорошо работает на все наши состояния, которые связаны с напряжением, со стрессом, со спазмом. Да? И психотерапевт успокаивает. Масло мелиссы вообще это самое такое, знаете, одно из самых нежных масел. Его
нужно очень аккуратно собирать, потому что, например, через 2 часа после сбора, если трава мелиса не попадает в дистилляционный завод, да, пункт, то теряются такие качества, и эфирное тогда масло не будет иметь терапевтическое действие. Вот все компания doTERRA, все условия соблюдает. Поэтому очень прекрасный эффект, вы видите, вот она у меня открыта, да, вот этот открыт пакетик, я вам покажу вот эти конфеты. Конфеты просто замечательные. Расскажу истории про эти конфеты. Вот такая маленькая небольшая конфетка. Вы можете, ну вот такую историю мне рассказала еще когда я в Ухте работала. И у меня очень хорошая моя знакомая, она рассказывает мне такую историю. Представляешь, мне принесли внучку, ну, внучке лет 6, наверное. Она говорит, она кашляла все время, не переставая. Особенно кашель начинался вечером, и прям чуть ли не полночи она кашляла, только к утру засыпала. И я просто что сделала? Мы тогда пробовали еще все. Она прям купила вот такие, мы как пробнички продавали по одной штучке. Она купила, наверное, штучки 3. Разделила эту конфетку на несколько частей, знаете, такие маленькие ледышечки. И по ледышечке этой она давала внучке. Она вечером пришла, она ей по чуть-чуть ей давала. Она вот эту конфетку, ну, до сна, она ее потихонечку, у нее всю рассосала. Она говорит, она легла спать, она ни разу не закашляла. Она спала совершенно спокойно. То есть это удивительные вещи, которые работают. И самое главное, они безопасны. Но еще одну историю вам быстренько расскажу. Я уже рассказывала однажды, но это просто действительно удивительно. Вот у меня моя подруга, она сейчас тоже живет в Нижнем Новгороде. Она говорит, мы ездили к своей бабушке, но это уже не бабушка, а прабабушка, которой был день рождения, я уже не помню, то ли 98, то ли 99, то ли 100 лет, но долгожительница. Она говорит, что подарить в таком возрасте человеку? Ну что? Она говорит, я ей подарила вот этот замечательный пакетик. И что сказала бабушка? Она сказала, ты знаешь, мне стало сердцу легче. Она их рассасывала тогда, когда захотела. Вот комплекс этих эфирных масел, о которых я вам рассказала, делает свое, ну, так скажем, знаете, благородное и оздоровительное дело, которое, во-первых, успокаивает человека, дает приток кислорода ко всем клеткам головного мозга, клеткам дыхательной системы. То есть это влияние на весь организм. И еще я вам хочу сказать одну такую маленькую вещь. Если вы кашляете, вот буквально на днях мне прислала из Ухты женщина, вот тоже мой партнер по бизнесу, просто потребитель, так скажем, да, она говорит, вы рассказали про то, что можно при кашле использовать масло Digest Zen, дзен пищеварения. И я думаю, ну что такое у меня кашель никак не проходит. Я услышала вот ваше сообщение, я видео сделала. И она говорит, я попробовала Digest Zen, просто стала капать и дышать еще им. И кашель вот этот сухой, он у меня моментально перешел в сырой, и я получила облегчение. Так что я с вами делюсь вот последними новостями, которые идут ко мне, а теперь с разных мест. Вы знаете, вообще это большое счастье, что мы имеем такие замечательные эфирные масла, которые снимают стрессовую нагрузку, успокаивают нас и защищают. Это самое главное сейчас в нашем таком тревожном, очень напряженном мире иметь спокойное состояние, здравый ум и принимать ситуацию в спокойном состоянии, когда вы знаете, у вас есть защита. Вы находитесь под защитой. Будьте спокойны, уверены, и у вас все будет хорошо. Так что, если вам понравилось мое видео, ставьте лайки. Если у вас есть вопросы,
пожалуйста, обращайтесь, я буду рада на них ответить. Если вы хотите узнать, как же можно получить это в подарок, я тоже буду с вами рада поделиться. Всего вам доброго, счастья, здоровья, радости, любви. До свидания, всем пока.